Собственно, театр, в котором я проработал 10 лет, что ли. Аэрофлотская топ. Дети, вы не против на ютубе засветиться? Нет. Опаздываю. Вот это я снимаю. Ё-моё. На красный свет. Пиццу будешь? Все, Нель, можно. Я же надеюсь, ты ему 100 рублей закинул. И мы будем туса. Минск. Я купила себе кружку. Вот видишь, что ты... Там туалет, бомба, пушка. В Европе такого нет. Почему я подарила трусы красивые, он их сразу не одел? Всем пока!